І якби там сильно на території Росії Соловйов не кричав про те, що ці санкції на них абсолютно ніяк не діють і вони їх не бояться, але ж давайте бути чесними: економіка, вона таки не гумова. То, що написав Трамп, а я об этом говорив, і нам не надо испитувати ніяких ілюзій, Трамп безспорно являється системним врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некие позитивные контакты. Письмо, которое он э, останов... ну, это послание, которое он оставил, что типа вы срочно либо договариваетесь, либо очень любопытное. Любопытное тем, что американцы по-прежнему считают, что это они победили Второе мирование, а мы им помогли. Ну, он там приводит цифру 60 миллионов что, вежливо говоря, показывает, что его советники по истории не глубоко в теме. Но оказывается, я даже не хочу делать экскурс в истории, понятно, что для любого русского человека такой заход. Я очень люблю русский народ, вы нам помогли победить Второй мировой войне, американцев погибло меньше полумиллиона, а у вас русские 60 миллионов заодно, ну, типа... Помощь такая была с нашей стороны. Ну, с на то, как вы сейчас утилизуете своих військових на українському фронті, то мене абсолютно нічого не удивляет. Хоча цифра справді трохи перебільшена, кратно перебільшена, я би навіть сказала, але тим не менше.